Друзья, всем огромный привет! Меня зовут Ольга и добро пожаловать ко мне в гости. Сегодня у меня опять новогодние поделки, переделки. Сегодня я буду делать новогодние украшения при помощи предметов, которые всегда есть в доме. Я буду делать новогоднее панно. Для этого мне нужна будет обычная рамка для фотографий, любая рамка подойдет, и новогодние игрушки. Но в данном случае я буду использовать деревянные игрушки на елку. Ну а сначала, друзья, хочу показать вам предметы декора, которые я купила совсем недавно в магазине Leroy Merlin. Вот посмотрите, это такие два очень интересных, уютных ящичка. И они у меня будут использованы тоже для новогоднего декора. Сейчас покажу, в каких целях я купила. В прошлом ролике я показывала, как наряжала камин, и показывала вам новогоднюю елочку, которая стоит на камине. И некрасивую подставку, сейчас поближе подойду, некрасивую подставку у елки я задекорировала вот такими домиками. Видите, какая подставка пластмассовая. Я ее вот так попыталась скрыть. И увидев вот этот ящик, я подумала, что очень хорошо будет смотреться вот эта елочка вот в таком ящике. Я сейчас поставлю эту елочку в ящик, ну и покажу, как я немножечко задекорирую вот этот ящик. Он тоже будет стоять на камине. Я его купила для того, чтобы хранить там обычные свечи. Вот, я уже туда положила целую упаковку свечей. Вот, сейчас я все сделаю, покажу вам, как получилось, ну а потом приступим к изготовлению панно. Ну вот, посмотрите, как хорошо смотрится елочка вот в таком ящике. Я думаю, что получилось очень симпатично. И вот такой ящик со свечами я украсила вот этими же домиками и положила сверху еловую веточку, искусственную еловую веточку. Потом я покажу, как это все смотрится на камине. И так как у меня большинство украшений камина белые, вот, ну, с голубыми оттенками, с вот такими зелеными, бирюзовыми, и ящик, который стоит в топке камина в качестве огня, я решила все-таки тоже покрасить в белый цвет. Сейчас я приступлю к окрашиванию и сразу скажу, что вот эту рамку для фотографий, с которой я буду делать панно, я тоже сначала буду окрашивать в белый цвет. Видите, она черного цвета, но буду красить не полностью, а такой эффект, попытаюсь создать эффект состаривания. Я совсем не сказала, какого типа я буду делать панно. Вот посмотрите, у меня есть такая рамка для фотографий с прищепками. И я буду на эти прищепки крепить вот такие деревянные игрушки. У меня, посмотрите, целая коллекция деревянных игрушек. И я какие-нибудь выберу, ну, например, вот такие коньки, звездочка, вот такая белочка, ну, несколько, 5-6 игрушек выберу и буду крепить вот на этом панно. Но сначала я его покрашу, как я сказала. Панно вернее, рамку для этого панно можно выбрать любую, не обязательно с прищепками. Можно взять обычную рамочку, только снять стекло, если оно есть, защитное стекло. И можно на горячий пистолет, можно на двухсторонний скотч прикрепить вот эти игрушки. Ну вот просто можно приклеить их к этому панно. Сейчас я покажу, как я буду красить. Ну а потом развесим игрушки. Вот посмотрите, я развела гуашь, она такая достаточно густая. И вот такой кисточкой я ее буду смачивать в гуаши и полусухой буду наносить краску. Не краску, а гуашь. Вот такими мазками, чтобы рамочка была не полностью закрашена, просто чтобы был эффект состаривания. Просто буду вот так сухой краской растирать гуашь. Вот. И таким же способом я покрашу вот этот ящик. Ну вот таким образом я хочу именно эффект состаривания добиться. Ну, друзья, я показала, каким образом я буду это делать. Сейчас я закончу и покажу вам, что получилось. А получилось в итоге вот что.
Вот посмотрите, рамка покрашена, и я развесила деревянные игрушки. Вот такое панно у меня получилось. Для этих целей можно, конечно, было бы и побрызгать из баллончика искусственным снегом, но я решила покрасить гуашью. Кстати, гуашь впоследствии можно будет смыть, стереть и привести рамку в первоначальное состояние. И вот так получился ящик. Но ящик не совсем закрасился полностью, надо было покрасить вторым слоем. Видите, он не такой белый, как вот эти два ящика, но все равно он стал намного светлее. И, друзья, сейчас пойдем расставим эти предметы на камин, а рамочку я повешу на стену. И вот как теперь смотрится каминная полка. Вот посмотрите, ящики заняли свое место, и теперь композиция, мне кажется, выглядит более уравновешенная, потому что в первоначальном варианте, когда я украшала камин, вот эта корзинка металлическая белая смотрелась очень громоздко, потому что на другом конце камина стояла обычная рамочка с вложенной новогодней открыткой, и вот эта корзинка смотрелась очень громоздко. Теперь более-менее композиция уравновешена и смотрится неплохо. Но теперь сюда, конечно, просится белая елочка. В Fix Price я видела белые елки, но когда пошла покупать, их не было, пришлось купить голубую. Но если вдруг мне попадется белая елка, я обязательно ее куплю, потому что мой камин теперь выглядит в таких голубых оттенках, ну и белая елочка здесь будет более уместно смотреться. Ну а вот так выглядит теперь топка камина. Поменяла я фонарь. Здесь в поддержку вот этим серым мышкам стоял голубой фонарь, ну потому что ящик был голубой. Ну теперь посмотрите, ящик белого цвета стал, и я поставила сюда белый фонарь. Такой фонарь у меня стоял в прошлом году при украшении камина. Но вот сейчас смотрится вот так. Декор у меня в основном белый и голубой. И вот такой, друзья, теперь у меня камин получился. Ну а сейчас покажу панно новогоднее, как оно смотрится на стене. А новогоднее панно я разместила на противоположной стене, где стоит большой угловой диван. И сейчас я подойду, покажу поближе. Вот посмотрите, я повесила гирлянду. В углу у меня стоит вот такая елочка наряженная. И вот давайте посмотрим, как выглядит панно. Вот так оно смотрится на стене. А рядом у меня висит другое панно, которое я делала в прошлом году. Это такая же рамка для фотографий с прищепками. Там расположена гирлянда на батарейках в виде ангелочков. И тут у меня висят такие деревянные ангелочки. Вот такое еще одно панно. И вот такое украшение, друзья, моей гостиной. Вот так я украсила свой дом к Новому году. Ну а, друзья, в следующих роликах я начинаю ремонт, все-таки начинаю уже ремонт другой комнаты в моей квартире. Это будет ремонт в комнате дочери. Мы уже купили материалы, и следующий ролик, друзья, будет анонс ремонта, где я покажу вам комнату, как она выглядит на данный момент, что мы будем там делать, какие материалы будем использовать, как будет выглядеть комната после ремонта, расскажу, сколько примерно будет стоить ремонт. Ремонт будет недорогой, это будет небольшая переделка, косметическая переделка комнаты. Так что, друзья, если вас интересуют ремонты, подписывайтесь на канал, заходите ко мне в гости, друзья, я вас приглашаю. И до новых встреч у меня в гостях. С вами была Ольга, и всем пока!